Сегодня мы расскажем о робот-пылесосе Midea V12, новом помощнике, который убирается и моет полы. У него 3 режима самоочистки губок – быстро, ежедневно и глубоко. Просто выбери нужный и забудь о мытье. Контейнер для воды 4,7 литра, хватает на 2-3 уборки. Станция самоочистки справляется с мусором, а пылесборник может наполняться до 75 дней. Лайдер и 2 лазера обеспечивают точность до 5 мм, так что Midea V12 не сталкивается с мебелью и идеально убирает вдоль краев. Мощность всасывания 5000 паскалей. И не переживайте за ковры. Ультразвуковое обнаружение автоматически увеличит мощность на них, а швабра отключится. И еще одна фишка. Функция сушки швабр горячим воздухом до 55 градусов. Быстрая сушка исключает плесень и неприятные запахи. Midea V12 – робот-пылесос, который убирает, моет, чистит и сушит. Все, что нужно, просто довериться ему. Код товара в приложении и на сайте 16903. Ждем вас в Мечте.